Путин часто говорит про Башкортостан лестные слова. Он называл республику примером межнационального согласия, одним из центров просвещенного и творческого ислама, а после начала войны даже сравнивал современных башкир с их предками, которые в 1812 году посадили все мужское население с 15 лет на коня, вооружили и отправили на борьбу с врагом. Со своей точки зрения Путин прав. Действительно, сейчас Башкортостан второй регион России по количеству погибших на войне с Украиной. Их уже около 2000 человек. Но кроме потерь на фронте, башкирские семьи несут потери и из-за внутренних репрессий, самых настоящих. С начала этого года в Башкортостане в СИЗО отправились 86 человек, чьих-то отцов, сыновей, братьев и даже матерей. Я корреспондент медиазоны Никита Сологуб, и сегодня я хочу рассказать вам об этих репрессиях, о так называемом баймакском деле. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайк, чтобы больше людей узнали о том, что происходит в нашей стране прямо сейчас. Сначала коротко опишу контекст, особенно для тех, кто не бывал в Башкортостане. Это Поволжская республика с населением больше 4 миллионов человек, преимущественно исповедующих ислам. У башкир, которые составляют больше 30% населения республики, есть свой язык, который большинство из них знают и любят. Есть свои национальные герои, как, например, повстанец Салават Юлаев. И есть свое особое отношение к родной природе. Многие места Башкортостана для местных чуть ли не священны, и за них они готовы постоять. Самым, наверное, известным проявлением воли башкирского народа стали протесты в защиту Шихана Куштау в 2020 году, по итогам которых эту красивейшую гору удалось отстоять от промышленной разработки. Однако с годами реакция властей на борьбу жителей Башкортостана за свои права становилась все более жесткой. Общественную организацию «Башкорт», активно участвовавшую в защите Куштау, признали экстремистской и запретили, а ее бывшего председателя Фаиля Алсынова стали преследовать. Сначала по административным статьям, а потом и по уголовным. 17 января 2024 года Баймакский районный суд Башкортостана назначил Алсынову 4 года колонии общего режима по делу о возбуждении ненависти или вражды. Всем, кто приехал меня поддержать, всем огромное спасибо. Я это никогда не забуду. Я свою вину не признаю. Всегда боролся за справедливость, за свой народ, за свою республику. Поводом для его преследования стала речь на башкирском языке, в которой следствие нашло негативную оценку других народов. Алсынов там использовал фразу, которую можно перевести как «мы простой народ», «мы черный люд». Он ее говорил, имея в виду своих единомышленников и соотечественников. Но следствие интерпретировало эти слова как оскорбление приезжих и завело уголовное дело. Людям это, конечно, не понравилось, поэтому в день оглашения приговора у суда в Баймаке стояли тысячи человек. Народный сход закончился разгоном. Силовики били протестующих дубинками, распыляли слезоточивый газ и бросали в толпу светошумовые гранаты. В ответ в них летели снежки и палки. СК тут же возбудил уголовное дело о массовых беспорядках. Мы подробно описывали версию следствия. Группа из 33 следователей считает, что протестующие действовали не самостоятельно. Будто бы ими через телеграм-каналы управлял один из башкирских оппозиционеров, живущих за границей. В общем-то, мы это уже слышали во многих других делах о массовых беспорядках, в том же болотном деле. Я не буду подробно останавливаться на самом обвинении, скажу лишь, что потерпевшими по нему были признаны несколько полицейских, которых забросали кусками замерзшего снега. А люди, бросавшие эти куски, действительно были, и они попали на видеозаписи. Да вот только как минимум один из них оказался связан с ФСБ. Это Игорь Сапожников. Он уже участвовал в другом сфабрикованном деле о марксистском кружке в Уфе. И, судя по всему, был информатором спецслужбы. Так что провокаторы в толпе в Баймаке явно были, и судить, на мой взгляд, нужно их. Аресты по баймакскому делу прошли довольно быстро.
Уже к февралю счет задержанным шел на десятки. Скоро стало понятно, что следователи и оперативники, как обычно, преследуют свои цели – найти виноватых и срубить палку. Ну, а где палки, там и насилие. Первым пострадавшим, о котором мы узнали, стал 43-летний Дим Давлеткельдин. Обычный мужик, который раньше работал в лесничестве, а последние годы ездил на вахту, на север. В день приговора Алсынову он отвозил дочек на кружок. На обратном пути он, узнав, что у суда что-то происходит, заглянул туда, но быстро уехал. Как говорит его жена, дома он был к обеду, еще до того, как начались столкновения. Позже Дима вызвали в полицию. Он пришел вместе с женой, но так и не вышел. Полицейские просто не выпустили его, а его жену выгнали. На следующий день дома у них прошел обыск. Жена заметила тревожный звоночек. У одного из ОМОНовцев был телефон Димы в руках, при этом боец знал пароль. А еще через пару дней стало понятно, почему он его знает. Дима посетил адвоката и выяснилось, что у него сломан позвоночник и отбиты почки. Случилось это еще до поступления в СИЗО, то есть, вероятно, в полиции, когда жену оттуда выгнали. На судах по обжалованию и продлению ареста Давлеткельдин не мог сидеть, только стоять. Как он выживает в условиях СИЗО с такой травмой, непонятно, но ФСИН говорит, что с ним все в порядке. Его каждую неделю тщательно обследуют врачи. Верим. Вслед за новостью о травмах Давлеткельдина появилась еще одна, более ужасная. Один из задержанных, 37-летний помощник машиниста Рифат Даутов, умер. В день протестов его вообще не было в Баймаке. Он ездил в Уфу на медосмотр, чтобы отправиться на вахту. Это, собственно, подтверждают и медицинские справки. Задержали его дома у родителей его девушки в деревне Новые Чевенки. Бойцы ОМОН просто приехали туда и без объяснений затащили его в «Газель». А на следующий день чиновник сельской администрации пришел к родителям Даутова и сказал, что тот скончался. На опознание ездила сестра погибшего, Залия. Я разговаривал с ней. Она видела шишку на голове, синие ноги, а главное, два красных, идентичных пятна на руках. Так бывает от электрического тока. При этом погиб Даутов еще до того, как попал в ВВС, поэтому Залия никак не могла понять, как же его пытали током, ведь для этого нужна хотя бы розетка. Но когда случился теракт в Крокусе, о нем вам я уже тоже рассказывал, Залия узнала о существовании полевых телефонов, вырабатывающих ток. Силовики пользуются ими для пыток. Так могло случиться и с Даутовым. Расследование его смерти до сих пор не ведется. Дело так и не возбуждено. Позже родственники еще нескольких арестованных сообщали о насилии. Дочь 45-летнего строителя Айсувака Явгастина рассказывала, что во время задержания ее 14-летнего брата уложили на землю и приставили ему к горлу пистолет, а отца потом избили. Правда, сейчас она отказывается от своих слов и говорит, что такого не было. Арестованный по этому делу последним, Заки Ильясов, попал в больницу и сутки пробыл в коме с переломами ребер и травмами головы. Его родственники говорить тоже отказываются. Была еще одна смерть, но долгое время оставалось неясно, правда ли она связана с баймакским делом. В феврале повесился 65-летний житель Мелеуза Минияр Байгускаров. Ходили слухи, что за несколько дней до этого его задерживали и допрашивали. Его родственники тоже никак не комментировали случившееся, но я смог дозвониться до родного брата Минияра. Тот был, видимо, изрядно пьян, но из его слов стало понятно, что мужчину били, выбивали показания. В мае на рассмотрение в суд поступило первое дело по баймакским протестам в отношении Ильшата Ульябаева. Причем судят его не в Башкортостане, а в Орске, Оренбургской области. Вероятно, власти просто боятся повторения ситуации в Баймаке, поэтому отправили дело на рассмотрение в соседний регион. На суде уже допросили командира ОМОН, который сказал, что никаких существенных повреждений личному составу во время схода в Баймаке причинено не было, как и имуществу. Пострадал только один автомобиль КАМАЗ. Новых арестов уже давно не было, а наши источники сообщают, что следователи остановились на цифре 86 обвиняемых. Мы задались вопросом, кто эти люди? Может быть, мы найдем среди них явных провокаторов или башкирских радикальных националистов, или хотя бы тех, кто участвовал раньше в каких-нибудь протестах. Нам удалось доподлинно установить имена 77 обвиняемых. Все они арестованы, за исключением лишь одного человека, 28-летней медсестры из Сургута, которая находится под домашним арестом.
Всю информацию, которую мы нашли, мы систематизировали и визуализировали в виде такой таблички, где вы можете кликнуть на фотографию каждого задержанного, узнать статьи обвинения, факты о задержании и биографию. Немного поделюсь своими наблюдениями. У каждого человека в этой таблице есть семьи и дети, за исключением разве что погибшего Рифата Даутова. Причем чаще всего не один ребенок, а два, три, есть даже многодетные отцы, как избитый Айсулак Евгастин. У него 6 детей, 5 из которых несовершеннолетние. Жены всех этих людей остались без средств к существованию. Очень многие были в декретном отпуске на момент ареста мужа. Подавляющее большинство берет кредиты, распродает имущество, например, автомобили. Путин совсем недавно называл улучшение демографии приоритетной задачей государства. И вот они, люди, которые ее реально улучшали, теперь сидят в СИЗО. Каких-то антисоциальных личностей, не знаю, безработных или, например, алкоголиков среди них не оказалось. Дело в том, что все они как раз те представители просвещенного ислама, о котором говорил Путин. У них в жизни совсем другие приоритеты. Все они тяжело работают ради своих семей, а в свободное время наслаждаются природой родного края. Бросается в глаза и то, что почти все они жили в тех же деревнях и селах, где когда-то жили их родители и даже родители их родителей. То есть это люди, которые действительно держатся за свою родную землю. И вот за такими людьми по всему Башкортостану отправились черные воронки с ОМОНовцами. Людей стали бить и отправлять в СИЗО. 86 человек из самых отдаленных уголков Башкортостана. А кто-то вообще был задержан в других регионах, например, в Мурманской области или Сургуте. Сколько сил и бюджетных денег было брошено на поиски этих преступников, подозреваемых в том, что они кидались снегом? Не лучше ли было отправить их на поддержание демографии или сохранение природы Башкортостана? Глава республики Ради Хабиров, при котором происходили все репрессии последних лет, так не считает. На встрече с башкирской общественностью в ответ на предложение объявить минуту молчания в память о погибшем после задержания Рифате Даутове, чиновник назвал это предложение, цитата, «отвратительным и бессовестным». А Путин, видимо, с ним согласен. Ведь недавно он пообещал Хабирову поддержку на предстоящих выборах. Ну и в завершении хочу поделиться одним очень обнадеживающим наблюдением. Большую часть информации об арестованных я нашел в чатах солидарности, где родственники обвиняемых поддерживали друг друга, давали советы и скидывались на оплату услуг адвокатов. Поэтому ни один человек в баймакском деле, даже самый малоимущий, без защиты в итоге не остался. На мой взгляд, это такой очень вдохновляющий пример самоорганизации людей, пример достойного сопротивления в ответ на репрессии. И таких примеров должно становиться больше. На этом все. Читайте мой текст, изучайте визуализацию к нему и помогайте задержанным, как по баймакскому делу, так и по любым другим политическим делам. А также можете помочь нам, Медиазоне, чтобы мы продолжали писать и снимать видео о том, что на самом деле происходит сейчас в нашей стране. Спасибо.